Слава Україні! Я вам що скажу. Так, я теж дивився, телебачення і все, що там у Києві. Ну, на, на мою думку, я вважаю, що це правильно. Треба відстоювати свої права. Якщо ми не будемо відстоювати, нас заб'ють і ми будемо сидіти. А якщо ми будемо стояти, ми виженемо цю владу і ми будемо стояти до тих, хто... Ця нинішня влада, яка зараз є, вона розбежить. Ми їх подали. І я вам скажу, що ми з Господом Богом, ми їх подавимо. ми да, Ми будемо молитися і молитва розрушить їх не. Слава Україні! Вы одну нам, нам рекламу сделаете, а не если вы автобус. Я хочу с радостью констатировать, как приятно смотреть не только сюда, а вот так вот разворачиваться, а там люди, люди. Это очень здорово, что нас становится больше. Но сегодня я хочу сказать. Не о тех страхах, которые мы видели в мире. Я хочу сказать о другом. Сегодня мы все ночью блекотливы. И вдруг я среди всего этого страха услышала голос трубы. Да. Услышала голос трубы. Знаете, как это э, стиль исполнителя всегда узнаешь. И я думаю, ну юкипа, да это же наша труба. Это наш светлый голос. Вот голос нашего Харьковского майдана это труба. И сегодня я читаю. Да, ну наконец-то, Кирья нам повезло. Появился у них свой голос. И читаю их сегодня в интернете, что, оказывается, это наша труба, там в Майдане. Вот. Что, наверное, вот я не знаю, может быть, это какие-то пионерские вот воспоминания, не знаю. Но когда мы 11 числа, нет, 12 числа собрались около мяча, и не было организаторов, и какая-то такая даже вот растерянность. Вот, мне показалось, что какая-то растерянность появилась. вдруг мы услышали голос трубы. И эта труба повела нас дальше, дальше, дальше. Вот здесь сегодня нет нашего трубача. Давайте. О, е -е -е -е. Где? Где? Он там еще ты, дай ему Бог здоровья. Он понес Харьковский наш привет туда, нашу силу туда. И низкий ему поклон от всех нас. А еще вот по поводу того, что <с dür Skullet> здесь было 11-12 числа. 11 числа я выходила когда из дома, как раз по радио в новостях говорили, что два города, Львов и еще кто-то, я не помню, объявил э, траур по погибшим хайкой. И тут я подхожу сюда, и вдруг вижу эту сумасшедшую дискотеку. Просто дискотека, не так, и так у нас положено, Стас, комитет, комитет. Вот это было ужасно, это было стыдно, это было непонятно. И, и, и просто трагично. Вот. Ну, я надеюсь, что здесь собрались не такие люди. Слава Украине!